Вы, конечно, женщина привлекательная, как говорится, хоть и печальная. Но куда едем, говорится? В больницу. О, это мы можем. Это пожалуйста. Рысь, не стоп. Словами, как говорится, не опишешь. Это что такое? О, Игорь, ты чего? Как чего? Я тебя маслом меняю. У тебя тут залито непонятно что. Ты что туда льешь? Ну, что лью? Лью, что дают, как говорится. А что надо? Как что? Да вот что. Оп. Сейчас я тебе обеспечу высокую производительность в условиях тяжелой эксплуатации. И что, хорошая вещь? Это масло из природного газа. Сейчас такое больше никто не делает. Их там болиды в Формулу-1 с такой же точной технологией заливают. Все, износ предотвращен. Ну дела, как говорится, кафтан румян, доручей не раскрутишь. Ну, бывай, Игорь. Спасибо. Оп. О, как новенькая. Поехали.